Вітаю вас! З вами Юлія Костюшко в ефірі канал СК громадське мовлення Житомир. Прямий ефір. І ми продовжуємо сьогодні цикл нашого прямого ефіру. «Цікаві особистості Житомира. Олександра, вітаю тебе! Привіт, представлю. хто сьогодні до нас завітав це. Олександр Нечаєв, керівник народного художнього колективу Шоу Театр Клем. До речі, випускник цього колективу 2000 року. Так, да. Олександр да, да. має вищу педагогічну освіту, да. лауреат багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів естрадного мистецтва. До речі, Олександр відразу почну з такої інформації, що коли я підготувалася. До цього ефіру знайшла, що у 2011 році тобі було присвоєне почесне звання заслужений діяч естрадного мистецтва України. Є таке, да правда? Да. Ну то нам треба пишатися, що в нас такі Житомиряни. Так Дякую. так, Олександре. Перше питання банальне, звичайно, як ти прийшов до цієї вже професії твоєї? Можливо, в дитинці це було захоплення, але да. наразі це да. вже твоя професія. Да. Починай. Так. Будучи в пятом классе, так. я, как и большинство учеников нашего города, пришел в Центр детского творчества записаться в кружок. Так. Я пробовал себя и в студии эстрадной песни, я пробовал себя в театральном кружке, и потом я попал в шоу-театр Клем. И вот с пятого класса и до сегодняшнего дня я в этом коллективе. До речи, хочу сказать, что у нас был такой досвид, мы начали сегодня в школе с Александром, да. и у нас был такой досвид КВН, помнишь? Да, ну это ну, ну, все со школы начиналось забава, КВН, але... да, капустники. Вот. И так мое детское увлечение э, переросло в мою профессию. То есть с пятого класса вот я пришел в КЛЭМ, и до сегодняшнего дня уже я вот и закончил университет, и уже приходят девчонки-мальчишки, П'ятого, шестого класу, є ще і малишива. Я пропоную Олександр приходять... нашим редакторам зараз поставити сюжет про шоу Театр «Клем». У нас вони є, як то кажеш, знаєш, краще один раз побачити. Ну, ви теж разів... підготувалися, я вам скажу. Ну а як же? Ми ж не просто так. Звичайно. Якщо є можливість, наші редактори хай пустять сюжет. Как бы я была царицей Сегодня синий полетит Болит головушка, болит А мой красавчик, мой бездельничек Сидит всё так же Как бы я была царицей собирался, тот же вечер отвечался. Оксандра, безперечно, треба мати безмежний талант натхнення так, такому руслі працювати. Скажи, це була розумію, це була казка, чи да. це була вистава. Да, да. в нашому репертуарі є на сьогоднішній день три програми. От зараз ми видели фрагмент з програми Сказка о царе Салтані на новий лад. Очень цікава історія, як эта сказка появилась. Так, цікаво. Ми поїхали в 2005 році. Ми виграли міжнародний конкурс юмора і естрадного іскусства Золотой кролик Москва Ялта Транзит. Він був в городі Ялта. І мы представляли Україну там. наш шоу «Театр Клэм», мы делали там пародии на звезд. Да. очень интересный опыт мы приобрели именно на этом фестивале, потому что мы общались и жили в, гостинице «Ялта Интурист» со звездами эстрады кино. Там Иосиф Кабзон, Таисия Повали. Это бачили на власть не очень. Юмористы, да. И, Клара Новикова, Яна Арлазоров, Аркадий Арканов. Мы с ними все вместе жили в одной гостинице. Мы купались на одном пляже. Мы ели в одном ресторане. И там настолько была дружная атмосфера, что мы могли просто поболтать. И вот так в, в один из дней солнечных так. на Черноморском побережье вот э, мы э, сели на шезлонг с Яном Арлазоровым и он говорит: ребята, вы такие молодцы, вы такие классные. Вот расскажите про ваш коллектив немножечко больше, какая у вас есть программа. И мы начали рассказывать, что у нас есть такие номера, такие, такие, такие. И есть у нас вот такая э, сказка о рыбаке и рыбке. У нас есть такой маленький мюзикл. Он говорит: "Вы знаете, я бы вам посоветовал возьмите какую-то сказку так. и сделайте из нее целый спектакль. И вот так с легкой руки Яна Арлазорова появился у нас спектакль "Сказка о царе Салтане". Мы тоже у нас многие идеи в коллективе рождаются. Э, а кто задействован в своем спектакле? В касте? Все. Весь все. У нас в нашем Від? коллективе Від от мала до велика. Uh -huh. От мало до велика. У нас есть мозговой центр Игорь Викторович Суржан, наш художественный руководитель. Вот он придумывает идеи, э, как это, выносит их на всеобщее, значит, дискуссию. И вот мы с коллективом ездили на новогодние концерты президентские в Киеве. И вот по этой, в дороге, в автобусе на концерты мы начали чем заняться. Ну давайте думать, какие есть сказки. И вот давай предлагали сказки три поросенка, всякие сказки перебирали и остановились сказка о царе Салтане. И вот получилось такой спектакль на полтора часа, который могли наши житомирские. Э, Поклонники і родители, і всі три години йде, да, так, да, Триває, да, да, так. Да, да. все по сказки Пушкіна. Мене только до речі, У мене до речі, дуже ем, світлини гарні. Я прошу редакторів з'єднатися з, з комп'ютером моїм, і ми побачимо. Хай наші Житомиряне побачать, які чудові костюми сценічні, які образи існують в шоу Театрі Клем. Ну так, да, єснімка уже нашому колективу 28 років. то уже за 28 лет, да, немного, да, немного есть и костюмы, и тигры, это евробачение по-украински, номер, да. с которым объездили много международных фестивалей, заняли гран-при. А шутак... это еще? Это тоже к спектаклю «Зеркальный шут», это немножечко позже покажу, это тоже к спектаклю «Зеркальный шут» mm. к пародиям на звезд. Black, Lady in Black? Да, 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 это одна из последних наших работ, это... Заячья дискотека, где э, выступают зайцы, и к ним приходят звезды эстрады: Леди Гага, Шакира, Сердючка, Псай и Оля Полякова. Так, э, Саш, скажи, в чем родзинка, изюминка ваших выступов? Ну на чем вы играете? На, на, на что? Вы э, ну это самый акцент. Я думаю, что ну, мы как шоу-театр, да? Наша так. задача сделать на сцене шоу. И вот мы стараемся делать шоу костюмами, музыкой, актерским мастерством, э, смысловой задумкой, ну и, конечно, юмор. По-любому должен быть какой-то юмор. А рынок Украины готов до такого э, жанру? Конечно, конечно. Шоу, яркое шоу, оно всегда да, ярко, всегда приглашают. Любят пошуткувать, даже самих mm -hmm. себе. да да, так? да, да, да. Мы любим посмеяться и сами над собой, поэтому вот в наших номерах очень ярко хорошо видно, насколько мы любим нашу эстраду, да. Вот, допустим, Евробаченя по украински. Так. Мы э, в этот номер собрали участников Евровидения разных лет. Ну, в основном, конечно, преобладают участники от Украины: Тина угу. Кароль, Руслана, Верка Сердючка. И э, э, вот этот номер, конечно, тоже принес очень много нам побед, потому что он очень колоритный. Вы и богато мандруйте. Ну, так, я знаю. Трушки поездили. Ну да, Ну, ну, были немного, кровь, ну Во многих городах Украины мы были. У нас был концертный тур по а южному побережью. Да, за границей были. У нас много концертов в прошлом году были в России. Мы были на Северном полюсе, мы были в городе Панкады, мы были в Новом Урингое. На Северном полюсе? Да, мы были э, за Северным полярным кругом, мы были на тайе. тайге. Вот там у нас были тоже новогодние концерты. Ну, в наших а на нашей были... украинской станции Вернадского были? Нет, еще. Так, Есть потому, к чему запросили. стремиться, так, есть так. к чему стремиться, да. Сейчас... Ведем переговоры про гастрольные туры в китае и в Турции. Угу. Вот. То сейчас как ну, бы, мы... рынок России я так разумею трошки зараз закрытый. Э -э нет, не поэтому. Нет. Не поэтому. Е какие, есть... Вы... какие есть предложения? Будет покорять новые вершины, да. да? Покорять Правильно, новые молодцы. вершины. Да. А, Саша, кого уважаешь своим кумиром? Чьи я загале такие? Ну, ну э -э бесспорно. Ну, Конечно, звучание. да. Женщина, которая поет, это Алла Борисовна Пугачева. Mm -hmm. С ее творчеством э, меня познакомил Игорь Викторович Суржин. Он э, поспособствовал тому, чтобы я попал на концерт. И... До Алла Борис Да, это было в Ялте. Э, мы попали на концерт, и я убедился в его словах, что лучше раз увидеть, чем сто раз услышать. И поэтому, дорогие друзья, так. когда у вас есть возможность живьем увидеть э, звезд, попасть на какой-то концерт, попасть на какие-то съемки, посмотрите живьем. Потому что живьем, это есть живьем. Это живые эмоции. Ты видишь, как ведет себя артист от начала и до конца. Как он ведет себя с залом. Как он ведет себя после концертов. Очень много у нас, кстати, есть фотографий со звездами. Мы тоже приобщаем наш коллектив. Так. Есть при любой возможности мы yes. стараемся... О, до речи, и Алла Борисовна, будь ласка, редактор, изъединяйтесь да. с компьютером. Чтобы девчонки и мальчишки посмотрели э, звезд вживую, увидели и их после она концерта. И вживую? Очень хороша. Да. От нее исходит настолько позитивная, добрая энергетика. Вот. Это це Наталья да, Могилевская. Могилевская. Да. да, Это мы в Киеве, в Палаце Украина. Это Иосиф Давыдович. Это в Ялте на международном фестивале. Это Анни Вески тоже на международном фестивале. Это братья Пономаренко на фестивале юмора в Ялте, на котором да. Це... Вот Владимир Данилец да. и Владимир Моисеенко, наши кролики знаменитые. Клара. Это Клара Новикова. Это все там же, в Ялте. Это в городе Запорожье на фестивале «Золотой кролик», где мы выиграли и потом попали в Ялту. Уколи вот это відбувалось. 2005. -й? 2005 -й. Да, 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 да. Вот да. арканов это в Запорожье тоже на фестивале. Кстати, вот это была сказка о рыбаке и рыбке. Это Клара Новикова вот, тоже ось. в Ялте. Да, вон угу. как раз герой. Видите, рыбка золотая. Так. Да, вот там мы показали первый раз вот эту рыбку. Вот это глюкоза. Александр, а кем за Галимриев? Это наш, наш Саша так, да. Майузский, мы все вместе житомиря. занимались в э, студии эстрадной песни. Начинали заниматься у Николая Евдокимовича Поливоды. В вот Житомире. Там, да, в Житомире, так. в нашем центре детского творчества. Почему же... я акцентую что самое в Житомире? Потому что многие житомиряне не знают, что в Житомире э, существуют такие послуги. Я вам скажу больше. Так, Когда мы покажи... были на международных фестивалях, так. и э, люди, которые подходят к нам и говорят, ну вы из Киева, да? Нет, мы из Житомира. И mm -hmm. на всех международных фестивалях мне очень приятно, что со мной фестивалями мы привозим и гран-при, и первые места, и звучит именно город Житомир. Я настолько люблю наш город, потому что он, ну, он не как да. бы вырос, вырастил меня, да, и я очень благодарен, Не что я убежал в Киев, да? Нет, я родился тут, А честно я скажи, были запрошения до Конечно, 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 и Киев, и Москва, но э, туда можно поехать, э, повыступать и вернуться, потому mm -hmm. что, ну, вот, мне больше всего нравится Житомир. Маленький, компактный, зеленый, очень красивый город. Ну и до Киева и... недалеко. И... Да, э, да. <laughs> и люди у нас очень добрые, хорошие. У нас очень талантливые дети. В нашем коллективе занимается около 100 девчонок и мальчишек в возрасте от 7 до 21 года. До 21 года? Да. И у нас а уже Многие уже э, вышли замуж, родили своих детей и приводят своих детей в наш коллектив. Прям так клан что... семейный да, у вас. <laughs> да, да, да. Так что наше дело живет. И это меня очень радует то, что я могу продолжить свое. Игорь Викторович продолжает э, свое дело, и во мне, как э, да, в своем преемнике, а я уже продолжаю. С какого своих вы принимаете детей? Чи вы будь... хто, мы кто принимаем всех детей Прокинулась желающих... дитина, сказала: "Меня есть талант, я шоумен, я <laughs> иду до шоу-театра «Клэм». На самом деле мы принимаем всех. Наш коллектив так. принимает всех детей без исключения. С первого каждому класса. Каждому эту певную да, роль. Да, учитывая то, что у нас шоу-театр, а не хореографический коллектив, мы не проводим кастингов, отборов. Да. Мы берем всех желающих, и каждому ребенку в нашем коллективе найдется место. Вот вы видели спектакль? Там э, не только все танцуют, там же есть чайка. А, а, есть медуза. По, э, Александр, пропоную, чтобы наши редакторы еще там есть сюжет, я знаю. Да, да, пожалуйста. Подготовленный, хай, будь ласка, можете видео. Да, так. да, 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 да. Мы пока будем разговаривать и. Да, детям. Моя, обрученная Глазам не верю, неужели в самом деле ты пришел? Боже мой Так, ну, разнообразие сценичных образов выражает. Спасибо. Так, Стараемся. А, а, скажи, Александр, а каким ты вообще мечтал быть в детстве? В детстве когда-то я э, смотрел программу Утренняя звезда. Так. Еще малышом так, бегал по Вот И вот я хотел, думаю, мама, я хочу в телевизор. А, У тебя было? Я хотел жест, на сцену. Палюшок. Я хотел на сцену, хотел в телевизор, и думаю, да, я, наверное, буду артистом. Вот дедушка хотел меня в военное училище, чтобы Суворовская Начали. хотел, чтобы я поступил.

Займемся, да. Я сначала попробовал да. себя правильно. Я сначала попробовал себя эм, в студии эстрадной песни. Так. С Сани Воевудским. мы э, попробовали ходить, э, выучили песню, начали петь. Вот и потом как-то. Но ну, я сам понял, это не мое. Ну не знаю как-то вот. Не мне не понравился что не мой понял. голос. Ага. Мне не понравился мой голос, и ну, я понимал, что я, наверное, пою не так, вот как бы я хотел. Вот, угу. поэтому думаю, я найду себя в чем-то другом. Так, далее. Вот. Наступный круг. А, да, потом я пошел в, в театральный кружок, а еще были чудаки, театр студия чудаки, угу. пантомима. Вот, я пошел туда к Александру Алексеевичу Игнатову. Так. Вот там занимался, вот тоже пантомимой. Вот, а потом, да, потом я уже увидел вот Клем, у них всегда так играет громко музыка, угу. Они, у них такие Тягнуло костюмы, вот вы. меня прям тянуло туда, прям тянуло. Вот. И так я зашел в Клем, говорю, здравствуйте, здравствуйте, записаться можно? А, целая история, как я попал. В школе так. у нас, в седьмой школе был КВН, так. и э, там нам для сценки нужен был парик. Угу. Мне сказали, подойди в Центр детского творчества, в шоу-театр Клем, э, возьми у них парик. У них париков много, они пародируют звезд, все. И вот я попал туда первый раз, мне нужен был парик. И вот так я попросил парик, выступил хорошо в КВН, отыграли, все. И потом пошел в вы думаю, вот я, наверное, пойду сюда. Uh -huh. Пойду сюди. І не жалею, ні капельки. так. Не жалею. Ну, але дивись, коли ми бачили ваші виступи Клема, так там багато хореографічних номерів. Да. Тобто, хореографія вас також присутня. Да. В нашому колективі працювали... Э, да, Хореографы, а много уроди, хореографов. Да. Очень приятно, что многие из них это выпускницы наши, наши выпускницы нашего коллектива, которые одна уже уехала за границу, вторая создала уже свой коллектив. А -а -а. То есть, ну нам как бы приятно, приятно, что Нам э, нет. Вичу. Не в Житомире, не в Житомире. А, кстати, есть одна еще и в Житомире. Но это выпускница наша, она не была нашим хореографом, но наши выпускницы создают свои коллективы творческие, которые... Но вы не ображаетесь на них? Нет, конечно. Нет, конечно. А вы их поддерживаете? А, мы... возможно. Да, да, мы спивпрацюем, мы выступаем на концертных площадках нашего города, и мне очень приятно то, что э, мы заложили какой-то фундамент или какие-то, да, свои какие-то знания дали им, и они теперь могут відкрити свій колектив і навчити э, майстерству ще своїх э, дівчинка і матішок. Чи часто під час виступів та й взагалі по життю трапляються у вас курйозні випадки? Ну, звісно, це ж життя. Розкажи. Ну, це ж цікаво. Всі живі люди, боже мой, тут їх було мільйон таких. Швид день швиденько перевдикнутись не можеш знайти. Чи взагалі мільйон случаї? Мільйон найтвійда найкращі, чи найулюбленіші, чи найгостріші. Было такое, что вот в Ялте, так. съемка, концертный зал юбилейный, мы пародируем звезд, последняя София Ротару, куча проводов, София Ротару хочет спуститься в зал, цветы, собрать а, цветы. это ну да. же конек. Спу... Конек. Спускаюсь в зал и цепляюсь каблуком за провод, чуть носом не зарыв. Но слава богу, слава богу, удержался. Такой это был экстрим. Дальше в процессе пародий. У нас есть красные сапоги на Бабкину, у нас была пародия на Бабкину. Так. И еще у одной солистки есть такие же красные сапоги. У нее 39-й, у меня 41-й. Я не знаю как, но я влез в ее 39-й и оттанцевал Бабкину. Вот. И потом прихожу, и Наташа, наша стороженка говорит, Саня, тебе не жало, нет? Ты в моих сапогах был. Я говорю, нет. Это экстремально. Вот. Еще были моменты какие? Ну, боже, перед... За секунду до выступления фонограммы а, ну да. мочились, бывали, вот, боже, как? это было вообще, Запорожье, тоже, перед самым номером, несли фонограммы, потом, думаю, надо пойти, красились, надо пойти руки помыть. Все, пошел, положил на умывальник, раз-два, пук, и это было все. Ну, ничего, слава богу, но это жизнь. Это жизнь, таких ситуаций миллион случается очень много интересных всяких случаев, когда мы за границей. Едем, сейчас как, едем в Болгарии, э, в, на общественном транспорте, добираемся на экскурсию. Да, сколько вас ездить на за Каждый кодом? раз по-разному. 10, 15, 20. Угу. Ну, все же от денег зависит. Ну так, зрозумело. Да, да. Так. Вот, же. ехали, ехали мы в Болгарии в транспорте и, значит, передаем за проезд. И кондуктор на нашего Игоря Викторовича я этого мужчину знаю, он не платит никогда. Мы первый раз зашли вообще в троллейбус в другой стране. Мы такие, мы вообще с Украины. Ну, такая была интересная ситуация. Ну, узнала, может, похож. Ну, может, да. может, да, смотрели нас где-то по телевизору, да, узнал. А, до речи, да. И вы не платите, так, за квитки? Нет, так он, он уже заплатил. Вот, А получилось так, что... Как будто... А как долго, в заниматься этой профессией? Все жизнь? Да. Якісь... Mm. Да. Вот, На сегодняшний день, да. вот если меня спросить, счастливый ли я человек, да, да я счастливый. Я занимаюсь своим любимым делом. Ну, это, я да. Да, вкладываю Воспорачив всю душу, все сердце в свой коллектив и... Я вижу отдачу, и для меня огромное счастье, когда я могу дівчанок і мальчишек чогось навчити, і я вижу, як вони стають щасливими. Вони виступають на сцені, вони получать від цього удовольствие, вони їздять по різним городам і странам. Откривали они... для себе нові світи. Да, но ви знаєте, Олександре, я зіткнулася з такою проблемою ще багато житомирян, маленьких житомирян навіть у Києві ще жодного разу не побувало. Да. Не те, що там да. за кордоном, да. навіть у Києві Да, да, да. Ну, э, ми стараємося використовувати любую можливість з да, колективом. От це ж є, до речі, зараз нагода у нас наспрямий ефір звернутися до житомарян і закликати батьків, а також свідомих житомарянки підростати, прийти до клему. Закликай. Да. Ось кажемо. Уважаймоє мами, папи, бабушки і дідушки. Приводите всіх своїх дівчат і мальчишек в віці від 7 до 21 року в центр дитячого творчості. В цьому центрі в нашому є кружки Всякие тут и поют, и рисуют, и вяжут, и лепят. И также в центре детского творчества есть шоу-театр Клэм, который открывает двери для всех желающих абсолютно бесплатно. Вы можете прийти к нам, у нас занятия проходят очень интересно. Мы и играем, и пародируем звезд, и смотрим видео, и э, делаем ну, всякие интересные вещи, которые... Э, Сближают коллектив. То есть мы очень много времени проводим вместе, помимо занятий. Мы ездим на экскурсии, аквапарки, зоопарки. Мы вместе ходим на концерты. Это да, справжняя творческая семья, да. можно сказать. Мы ездим на пикники, в лес. Любой праздник не проходит без костюмированного шоу. Ну, как бы приобщаем детей к искусству, к прекрасному, чтобы они понимали, что такое хорошо, как должно происходить любое мероприятие, праздник, как можно костюмированно и интересно любое событие отметить. Отже, повертаючись до порады «Краще один раз побачите, сто разив ты скажи, где в ближайший час э, житомиряне мают нагоду вас подавитись? Э, ну, в ближайшее О, время так. у нас будет э, юбилей Центра детского творчества. В этом году, э, слава Богу, закончился ремонт в актовом зале. Довго тревав? Да, 20 лет. Ага. На сегодняшний 20 день у нас есть новый актовый зал, мягкие стулья, кулисы современное звукооборудование световое оборудование и в декабре мы сделаем 25 декабря у нас юбилей О, перед борца. новым годом да да перед новым годом может где-то в декабре где-то раньше следите за фишами да. вот а будет якщо... концерт вот, там а будет концерт. Э, э, до вас записаться тоже у центра да. приходите ежедневно ежедневно в центре детского творчества э, двери шоу-театра Клем открыты приходите каждый день мы есть и в течение года мы набираем всех желающих Вот прямо завтра. Прямо нет, сегодня. Не сегодня а сегодня, кризна, да, конец рабочего дня. Да. Завтра. Завтра, завтра. завтра приходит. С утра с самого утра. С девяти утра и до позднего вечера наш коллектив занимается. Олександра, рада тебе була бачити в нашій студії. Дякую. Ще більш приємніше, бо ми з тобою ну, можна сказати, майже з дитинства, зі школи. Так, що тобі хочу побажати натхнення. І не дарма ми придумали такий цикл передач цікавої особистості Житомира, і намагаємося долучатись сюди саме молодих особистостей, до речі, ще, які вже досягли певної мети та певного рівня. Спасибо. Отже, дякую тобі, тобі всього найкращого. Ну, всього найкращого приглашайте з удовольствия. Ми приїдемо прийдемо к вам э, на ваш телеканал із колективом і виступимо. І я надеюсь... наша с вами своїм стрічані посліда. Іно я пропоную нашим редакторам постати сюжет ще про шоу Театр Клем. А ми повернемося відразу після сюжету. Не перемикайте.